Наш сын Шабратский Дмитрий Сергеевич, военнослужащий воинской части 2950, бывший Айдар, погиб весной 26 марта в районе города Лисичанска. Как стало известно, с довидки, выданной воинской частью, загинув при невыясненных обставинах. Смерть не повязана с выполнением військовых обов'язків. Уже прошло около 7 месяцев, и мы никак не можем добиться расследования. Мы узнали по телефону, что наш сын погиб. Мы приехали, мы сразу пошли к тому входу, там часовой стоял. Постовой сказал, говорит, мы слышали вначале выстрелы, потом взрывы гранаты, потом снова выстрелы. Вызвали Яшу, командира непосредственного его. Яша сказал говорит дима говорит открыл автомат... дима в комнате открыл автоматную очередь говорит и говорит потом он сам застрелился и подорвал себя на гранате за два дня до этого сын на 10 минут заезжал к нам домой и нас предупреждал за это. Говорил, если, меня, если я вдруг погибну, мама, никому не верь. Скажут, или под машину попал, или где-то, или повесился, или, говорит, как в деле Пукача, контрольные выстрелы в голову. Говорит, мамусенька, говорит, знаю, кто меня убил. Он показал на фотографии, на командира от роты. Расследовать убийство можно было буквально за полчаса. Там были все свидетели. Но мы наивно думали, как нам не сказали, что это следственная группа, военная прокуратура будет заниматься. Говорит, мы вам сообщим и вам приедут домой и скажут, когда следственные эксперименты, когда это, все, это акт внутреннего расследования. Говорит, не переживайте, записали. Я сказала номера своих телефонов, записали. Но никто к нам так не сообщил, никто не сказал. Проблема в том, что мы хотим добиться, чтобы нашим делом занималась военная прокуратура. А дело почему-то сливают на следственный отдел Вещанского МВД. Вот. Я считаю, что Вещанская МВД просто физически не может его расследовать, потому что это не их компетенция. Опрос был на 70-х где-то день, и то после того, как мы обратились к местному адвокату. Без адвоката меня даже на порог милиции не пускали. После того, как меня признали потерпевшей стороной, но ну, я не знала, что мне надо было следователю полностью все рассказывать на все. Он быстро принял и говорит: "Я спешу, это вы в ходе следствия потом расскажете". И убежал. На пороге стоя, он бежит. А я ему даю направление и говорю, ну, требую заявление, чтобы он принял у меня. Он это заявление не принимает, чтобы мне э, дали э, ознакомиться с материалами дела, с э, И как раз был на пороге Науменко, генерал Науменко. И следователь Кустиков показывает, говорит, а что это за женщина кричит. Я говорю, а почему вы нам 70 дней никаких ни за какое расследование не говорите, не сообщаете. И Кустиков показал, это пьяный айдаровец, пьяный айдаровец, говорит, застрелился. Тот махнул рукой и все. Я говорю, как это может быть наперед, если следственные эксперименты не производились? Мы обращались в администрацию президента, мы обращались в Генеральную прокуратуру, СБУ, Генеральный штаб просьбой узнать, почему дело по смерти сына занимается местная милиция города Лисичанска. До сих пор мы не имеем никаких результатов. На днях я созвонился с юристом в штабе Айдара, и он сказал, что они нашли приказ о проведении внутреннего расследования по части еще который был издан весной, ну внутреннее расследование не проводил. Понятно, сам способ окончания самоубийством. Взрыв гранаты, выстрел под подбородок, стрельба это вся. Потом опрос свидетелей, которые находились на первом этаже, на улице, в столовой, ну никак не на втором этаже, возле комнаты. Когда все подозрительно. Вообще говорят, что есть свидетель. Но кто этот свидетель, который все знает, который все видел? Виновные должны быть наказаны, и мы не можем ни спать, не спокойно жить на белом свете, пока виновники убийства нашего сына не будут наказаны по закону.